Мы уже об этом говорили, что 30 апреля, согласно нашим стандартным операционным процедурам, мы получили экстренное извещение, что от городского центра Госсанэпиднадзора, что в ЦСМ номер 2 города Бишкек, Ленинского района, произошел случай, да, чрезвычайный случай, что более 900 доз вакцин пришли в невгодность. Это было утром. И мы совместно с Центром Госсанэпиднадзора города Бишкек, наши специалисты выехали на место и провели совместное расследование. При расследовании было самое первое, это мы должны были проверить исправность холодового оборудования. Это был фризер, значит, минусовый, который поддерживал температуру от минус 18 до минус 25 градусов для хранения вакцин российского производства Гамгавитвак. Согласно нашего приказа. Вы знаете, что мы вакцинацию Гамгавитвак спутником ВИК, его так называют, да, мы начали с 23 апреля, как поступила она в страну. И мы сразу же включили его. С нами был технический наш сотрудник, который оказывает техобслуживание. До этого тоже он оказывал, он объезжал и устанавливал эти холодильники, когда шла подготовка, да, к приему данной вакцины. И холодильник у нас сразу же заработал, когда мы его включили в розетку. Мы привели его в тот необходимый температурный режим. Так как была очередь уже, это были первая неделя вакцинации, желающих было очень много, мы актом списания сделали осмотр, так как эта вакцина сама, значит, хранится при, значит, низкой температуре. И разморозке он подлежит только 2 часа, когда в период вакцинации, да, наши вакцинаторы его может в размороженном виде использовать данную вакцину только в течение 2 часов, так как это произошло ночью и вакцины были разморожены. Мы приняли решение, что увезли данную вакцину, чтобы дальше она не использовалась. Конечно же, медики поступили правильно, что они информировали, это не скрыли данный случай, потому что у нас есть схема оповещения, схема информирования, они были обучены. И при расследовании мы выявили, что розетка была отдернута от сети. Сеть была в удовлетворительном техническом состоянии, там не было, что там розетка шаталась или какая-то аварийная ситуация, да. И поэтому мы изъяли, мы актом это все оформили, привезли вакцину, сделали его складирование, вышли на производителя, чтобы еще уточнить, как в таких случаях возможно, потому что вакцина для нас, она новая, да, то, что мы получили по инструкциям и то, что у нас было в приказе, конечно, было его использовать нельзя, но все-таки мы уточнили вот в течение пятницы, но нам производители сказали, наши коллеги сказали, нет, он к использованию не подлежит. И мы 3-го созвали штаб, мы провели расширенный штаб с участием, значит, сотрудников, специалистов Министерства здравоохранения, Горздрава, ОЦСМ Ленинского района, заместителей, наших специалистов. И мы протокольным поручением дали, значит, 3 пункта, чтобы дорасследовать данный случай еще, потому что уже на тот день у нас были все объяснительные от сотрудников, начиная с санитарки до прививочной медсестры, охранника. Там было еще видеонаблюдение наружное. В тот день каких-то других людей подозрительных или кто-то заходил, чужих в этот кабинет никто не заходил, кроме своих. Это чисто рабочие моменты были. И ЦСМ Ленинского района, ОЦСМ, они провели в тот же день свое расследование. Мы, конечно же, в первый день информировали и руководство, и они приняли административные меры. И так как сумма более 800 тысяч, так как это первая доза, одна доза стоит $10, мы им дали время и озвучили, что все-таки это подлежит к возмещению. И над этим вот мы работали, мы это все не скрывали, у нас все протоколы есть.
Все вот эти случаи в течение месяца они рассматривали. Мы ждали ихнего решения, как они придут, потому что все-таки это возлагается на руководителя. Есть статья, вы знаете, да, халатность. Мы со своей стороны сделали все, потому что самое главное было это изъять и складировать. Мы не пошли на утилизацию, потому что мы как-то все, если это будет восстановлено, мы должны были это все озвучить. И я лично решила решение, пока не восстановятся эти дозы, мы пока их утилизировать не будем. Когда мы восстановим эти дозы, значит, мы по процедурам, согласно наших стандартов, мы эти дозы будем утилизировать. Они стоят в том же количестве, поэтому мы говорим, что актом списания мы утром, наша цель – это изъять не только предотвращение каких-то продаж. Продажи здесь не обсуждается. Это все-таки на бюджетные средства, на гуманитарную помощь. Да? У нас никогда не было, вот я сколько работаю, чтобы вакцины еще продавали. И таких случаев, сейчас и работает наши колл-центры, у нас таких случаев нет, чтобы вакцины кто-то что-то предлагал. И мы изъяли для этих целей, чтобы дальше она не была использована, чтобы предотвратить эти моменты. А по показаниям мы, значит, спутник ВИ, согласно нашего приказа, с 23-го по приоритетным группам это старше 65 лет и с хроническими заболеваниями мы вакцинировали. Значит, вы знаете, у нас фрезера были, мы сейчас сделали заявки, чтобы закупить дополнительные фрезера. Согласно программе иммунопрофилактики, у нас многие вакцины хранятся при температуре +2, +8 градусов. И даже живые вакцины, которые мы хранили на первичке, мы оставляли там месячный запас. Там и КПК, и полио, они хранились вот в наших специализированных холодильниках. Так как эти фрезера были из центров Госсанэпиднадзора, это наши были для хранения больших объемов, это холодильник был 264 литра, и там мы могли бы хранить 91 тысяч доз. Объем был большой. И чтобы риска не было, чтобы мы из национального склада, так как там всего 2 часа, мы не подвергали риску вакцину в перевозке. Вот представляете, там были очередности. Они в день делали по 200 человек. И каждый раз мы не перевозили и не приводили к риску эти вакцины. Мы решили, что так как объем позволяет, так как фризер поддерживал определенную температуру, мы им выделили недельный запас.